билетик, проводик. Пусан. Блин, завтра думаешь Пусан съездить днем. Погулять чуть-чуть. Я рядом с Пусаном уже. Погулять, если погода будет хорошая, надо посмотреть. Что там по погоде. Спасибо за подписку. Это за бургер. Не, не надо, спасибо, у меня тут рядом. Пешей доступности пару шагов. Да, в Корее. Я никому не пишу личку. Классно. Да, мне тоже нравится. Поэтому завтра, наверное, если погода позволит, будет солнечно, классно, поеду погуляю. Может, что-нибудь поснимаю. Интересно. В Пусане, рядом с Пусаном, точнее, не в самом Пусане, но рядышком. Номер пиши. Ну, закрывай цель, я тебе напишу. Видишь? Бартер, обмен. Ого, а ты откуда? Исло. Задайте этот вопрос своей маме. Я думаю, ей очень понравится. Спасибо за подписку. Слава, здравствуйте. Наш каждый. Спасибо, Коль. Трис. Здравствуйте. Я в Корее. Я не Корея, но я в Корее. Киргизия. Здорово. Как у вас там погода? Как дела? Лемон, здравствуйте. Погода просто бомба. Ну, у нас так себе, у нас прям прохладно. My city very cold. Я прям замерзла. Русский не знаю. Русский язык. Тоже в Корее. Рядом с Пусаном. Так, ребят, давайте 30 тысяч лайков набьем. Лава, please, like my stream. Так. Touch my... Блин. Забыла. Tap to scream. Скрин. Скорее всего. Я в Пусане. Только нужно. Да, оставим. Значит, давайте 30 тысяч лайков поставим. А не топ. Нет, лайк. Спасибо за розочку. Спасибо большое. Окей, спасибо. Подвинулась чуть-чуть. В России учусь. Учусь второе образование больше. Лайк. Лало. How are you? You don't want to sleep? Приветик, Мира, приветик. Как вы?
ехать как-то на работу. Как тебе Корея? Мне нравится Корея. Настроение. Нормально. Сегодня была тренировка, у меня когда тренировка, у меня всегда потом хорошее настроение. Еда вкусная, но тут есть не острая, можно найти не острая. Как бы кухни же разные. Я фитнес-тренер, тренирую онлайн. Да, в Корее сейчас. О, 30 тысяч лайков. У меня вчера был рекорд 50. Рядом с Пусаном. Спасибо большое за самолетик, спасибо. Спасибо большое. Да и зимой как бы теплее в Пусане, чем в Сеуле. В Сеул приехала, заболела. Почти в топ попали. Осталось совсем чуть-чуть. Приезжаем, что он тут красивый. Я завтра не поеду в Пусан гулять. Я рядом в Пусане живу. Пойду гулять по Пусану. Альберт, здравствуйте. Ну что, будем что-нибудь петь? Споем? У меня, как всегда, нет музыки никакой. Где-то я в Пусане. Завтра поеду гулять. Ну, я не